Всем здравствуйте! С вами Варган 74, меня зовут Максим Тамонов, и это значит, что время пришло поговорить о варганах. И сегодня на повестке дня у меня очень интересный инструмент. Вот такой дальневосточный варган или коукен, сделанный у нас в России. Смотрите обязательно этот обзор до конца, чтобы узнать, почему этот варган один из лучших на российском рынке и почему я считаю, что он должен быть практически у каждого варганиста, который интересуется историей и традицией варгана. Собственно, с этого и хочу начать свой разговор. Когда мы увлекаемся варганом, он нас привлекает не только своим звуком, но еще своей интересной, богатой традицией и историей. И когда речь заходит именно о традиционном варгане, то, если взять опять же российский рынок, на ум приходят прежде всего якутские хомусы. Это одни из немногих варганов на российском рынке, которые действительно повторяют традицию, поскольку эта традиция изготовления не обрывалась. То есть, если взять какие-то исторические музейные образцы именно якутских хомусов, мы так или иначе можем найти среди якутских мастеров и их изделий какие-то аналоги. То есть, так или иначе, все якутские хомусы будут похожи на свой какой-то исторически достоверный прототип. Я небольшой эксперт во всех якутских хомусах, но я знаю, что такие точно есть. Есть мастера, которые делают прям исторически достоверные инструменты. И здесь есть некоторая проблема, потому что якутские хомусы изготавливаются прежде всего под традиционную якутскую игру, которая для нас, для европейцев, весьма специфична. Она имеет тембрально-ритмический характер, у нее своя совершенно традиционная мелодика. И чтобы хорошо играть на якутских хомусах, именно нужно, я считаю, знать именно традицию, вот эту якутскую звукоизвлечения. Тогда никакого конфликта действия не происходит. Если же мы хотим двигаться в сторону какой-то более европейской, мелодической игры, и при этом попытаться найти какой-то исторически достоверный инструмент на российском рынке и обратиться к русским мастерам, то здесь мы сталкиваемся с такой проблемой, что очень мало российских мастеров, именно русских, делают исторически достоверные варганы. Это не хорошо и не плохо, это просто данность. То есть, если вы хотите купить какой-то масс-маркет варган, он вряд ли будет традиционным. Он, скорее всего, будет какой-то новой формы, которую мастер как хочет, так и придумывает. И найти на рынке масс-маркета что-то красивое, исторически достоверное при этом, которое бы соответствовало какому-то историческому периоду, какому-то историческому месту, такого нет. А иногда очень хочется прикоснуться именно к прошлому, к истории через варган. Как мы, например, можем сделать с якутским хомусом. И сегодня на российском рынке есть очень классная альтернатива традиционного варгана, который существовал на территории России, я так понимаю, ближе туда, к Дальнему Востоку. Называется он коукен по той простой причине, что варганы подобного типа, подобной формы также существуют и в Японии, и возможно, есть какая-то связь между вот этими формами. Скорее всего, кто-то у кого-то что-то заимствовал. Либо японцы у тех людей, кто жили на Дальнем Востоке, позаимствовали вот такую форму, либо японцы сами ее завезли, но так или иначе это прям исторически достоверная, очень древняя форма варгана, которая еще имеет прекрасный, совершенно самобытный и при этом мелодический звук. Итак, давайте подробно рассмотрим этот варган. Варган поставляется вот в таком минималистичном футляре из достаточно плотной породы дерева, очень красивая текстура, минималистичная форма, шнур, бусина, ничего лишнего. И довольно интересный варган. Вот так он выглядит. У этого инструмента, несомненно, есть сходство со своими азиатскими собратьями, например, с теми же якутскими хомусами, с хакасскими тимир-хомусами
И даже с индийскими мурчангами что-то есть схожее. Но при этом форма очень самобытная. У варгана есть кольцо такой каплевидной формы и очень удлиненные деки. И вот эта форма перехода от кольца в деки, она сделана очень-очень плавно. Не так резко, как у тех же якутских хомусов. Поэтому у данного варгана очень маленькое узкое кольцо. Но при этом есть один важный плюс. Рабочая длина дек очень длинная. Посмотрите, вот она. Это то пространство, где рождается звук варгана. И что мне нравится в этих варганах, здесь зазоры очень ровные на протяжении всей этой рабочей длины. Так, идем дальше. Язычок. Заделка язычка в корпусе очень интересная. То есть она с одной стороны заведена в клин, а с другой стороны здесь еще металл сплющен. И я скажу, что язычок в корпусе стоит прям очень плотно, прям жестко. Это не какие-то болтовые резьбовые соединения, это ковка. Поэтому у инструмента очень надежная вот эта ось, что позволяет очень точно выстроить язычок в плоскости дек и добиться максимально чистого звука. За звук здесь отвечает довольно длинный упругий язычок. Здесь есть нововведение, и язычок мы решили сделать из нержавеющей стали, просто чтобы продлить срок службы этого варгана. Как вы можете видеть, варган заворонен. Это, с одной стороны, также предохраняет от ржавчины, от коррозии. Не так надежно, как нержавеющая сталь, но тем не менее. А с другой стороны, добавляет очень красивые эстетики инструменту. Что еще классно, это аккуратно сделанное коленце. Оно здесь, в отличие от тех же якутских хомусов, довольно маленькое. Казалось бы, 1,5 сантиметра. Вот. Такие решения язычков я видел прежде всего на мелодических инструментах, на разного рода мунхарпах, кубызах мелодических и так далее. При ударе о язычок коленце не будет вибрировать и создавать вот эти, условно, якутские расщепления, которые есть у якутских хомусов с более длинными упругими коленцами. Вот. Что еще? Раз уж мы заговорили про язычок, давайте поговорим о настройке. Вот это варган в си контр-октавы. У него язычок довольно мягкий. Но сама сталь, как я это вижу, она довольно жесткая в рабочей части язычка. И очень интересно, как мастер добился вот такой тонкой настройки в ноту. Если посмотреть на свет, можно увидеть вот здесь в центре неровность металла, такую бороздку. Она по форме напоминает такой, знаете, круглый дол якутского ножа внезапно. Вот у меня первая ассоциация. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы сделать язычок вот здесь мягче. И вот этими вот постепенными усилиями, утончением металла в одном конкретном месте четко настроить ноту. С одной стороны, это дает чистый звук, а с другой стороны, вот как я понял, здесь внутри язычка создается дополнительное ребро жесткости. У нас металл здесь сточен неравномерно, то есть он тонкий не по всей длине. Здесь нет в язычке вот этой опасного утончения металла, где он может лопнуть. Очень продуманный да нельзя инструмент. Хотя смотрится вот как будто бы прям из кузницы. Что ж, у меня на столе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 варганов. Давайте же тестировать их звук. И начнем мы вот с этого красавчика Коукин си контр-октавы. Варган дальневосточного типа или японский Коукин, нота си контр-октавы.
Следующий варган дальневосточного типа. Нота до большой октавы. Что характерно в этой партии? Вот с этой стороны клеймо, а вот здесь выбита нота. Так что не запутаетесь. Так, поехали.
Дальневосточный варган или коукин, нота до диез. Варган дальневосточного типа или японский коукин, нота ре, большая октава.
Варган дальневосточного типа, нота ми. Дальневосточный Коукин, нота ми, контрактавы. Незаслуженно забытый бас из предыдущего обзора.
Это были мои импровизации на варганах дальневосточного типа. Сегодня в сете есть как очень низкие контроктавные варганы, начиная с ноты ми, так и достаточно высокие варганы большой октавы. И мне хотелось бы поделиться общим впечатлением. Когда играешь на таких варганах в наушниках, создается ощущение работы с хорошим студийным инструментом. Я бы с удовольствием на таком варгане не просто бы учился и импровизировал, играл бы там на джемах, но и легко вообще мог бы его использовать для записи музыки. Настолько у этого варгана чистый и управляемый звук. Это касается как максимально низких моделей, так и максимально высоких. Более того, у варгана данного типа достаточно высокая предсказуемость. Что это значит? Есть четкая зависимость между нотой варгана, его настройкой, мягкостью, жесткостью язычка и вот всеми другими звуковыми свойствами. Чем ниже варган, тем у него будет мягче и капризнее язычок, но тем больше и глубже будет у него сустейн. То есть есть прямая зависимость между мягкостью, жесткостью язычка и сустейном. Если вам нужен варган с долгим глубоким сустейном, берите что-то пониже. Если хотите более четкую атаку и использовать более быстрый двусторонний кистевой бой, берите то, что повыше, соответственно. Далее, по мелодическим свойствам варгана. Чем варган выше, тем у него жестче язычок в данном случае, и тем ярче и цельнее звучат те самые мелодические открытые и закрытые обертоны, так необходимые для игры мелодий, для воспроизведения какой-то мелодической картины. Неважно, причем в какой стилистике вы играете. Чисто вы играете мелодию на обертонах, или вы работаете в какой-то более ритмической стилистике, трансовой, или даже в якутской стилистике. Мелодия все равно в данном случае необходима, и чем варган более послушный, чем больше обертонов он способен выдать, тем красивее будет ваша музыка, независимо от стиля. Поэтому вот есть такая градация. Чем выше инструмент, тем он более мелодичен. Далее, что касается стилистики игры. Как вообще на этих варганах можно играть? И я убедился, что можно на этих варганах играть вообще как угодно. Да, эти варганы позиционируются как мелодичные. То есть они заточены под игру обертонов, под отзывчивость к артикуляции, именно горловой. Но это не значит, что на них нельзя играть, допустим, в тембрально-ритмическом стиле по-якутски. Когда на таком инструменте начинаешь играть медленно, что-то такое с опорой на диафрагму, на дыхание, на сустейн и больше на тембрально-ритмическую игру, инструмент тоже прекрасно себя ведет, реагирует на все известные там якутские приемы, разные вибрато, дыханием, языком, горлом. Все это можно делать. Поэтому, если вы приверженец якутской традиции, просто возьмите себе инструмент пониже, чтобы сустейн был побольше. Если же вы хотите играть что-то быстрое, импровизационное, опять же, возьмите инструмент повыше. Если вы поклонник совсем современного стиля и хотите играть на этих варганах какой-то этно-транс, фьюжн, эти варганы также прекрасно подходят для данной стилистики. На низких хорошо играть с дыханием и качать их ритмически. Высокие прекрасно поддаются двустороннему бою, и можно играть сложные ломанные ритмы, даже какой-нибудь драм-н-бейс, например. То есть, как бы не эклектично звучало, да, традиционный варган, но тем не менее он подходит под все стили, даже под современные. Поэтому
Я, исходя из своего музыкального опыта, хочу сказать, что это действительно хороший концертный профессиональный инструмент, но он не менее хорош для обучения. Если вы только учитесь варгану, если вы хотите осваивать мелодии, попробуйте взять в качестве такого трамплина на более высокий уровень дальневосточный варган. И еще одна важная особенность варганов дальневосточного типа, которую я все время упускаю, это технология производства данного варгана, это ковка. И да простят меня все адепты фрезеровочных ЧПУ станков и производители масс-маркет и не только масс-маркет варганов, но все-таки ковка на сегодняшний день, по моему скромному мнению, является одним из лучших и одним из самых точных способов производить варганы. Почему? Да по той простой причине, что мы при помощи ковки можем создать, во-первых, достаточно тяжелый увесистый корпус, при этом весьма жесткий, на который мы можем установить такой язычок, такой жесткости, какой нам надо, и корпус не будет вибрировать у нас, и наша удерживающая рука не будет уставать, что важно. Во-вторых, мы получаем очень жесткую структуру, которая не сжимается у нас при хвате, значит, дает дополнительную уверенность. И третий момент, особенно важный, это то, что кованый корпус позволяет установить язычок очень четко, очень ровно в плоскости дек и весьма филигранно выставить зазоры, что немаловажно. Именно все эти качества, они влияют на чистоту звучания, на чистоту обертонов и на удобство и комфорт при игре на этом инструменте. Отсюда и довольно высокая стоимость таких варганов, потому что они сделаны вручную. А на сегодня, пожалуй, все. С вами был Варган 74. Меня зовут Максим Тамонов. У нас с собой было достаточно много дальневосточных варганов. Ссылки на них будут в описании. Связывайтесь со мной для заказа любым удобным для вас способом. Небольшой анонс следующего обзора. Вместе с большими дальневосточными варганами мне приехал вот такой малый дальневосточный варган. У него, как вы видите, меньше пропорции, меньше размеры, но те же самые пропорции. И язычок выполнен не из нержавеющей стали, как в данном случае, а из углеродки. Как это отразилось на звуке, я расскажу вам в следующем обзоре. А на сегодня все. Ставьте палец вверх под видео, подписывайтесь на канал на YouTube, подписывайтесь на социальные сети по QR-коду. С вами был Максим Тамонов, это Варган 74. Всем пока, всем варган.